внимание, выступление вторых, еще одних претенденток на звание, такое большое звание, «Новая Виагра». Хочу Поем опять метель. Поем куплет-припев, куплет-припев. То есть второй припев у нас в терцию идет. Хорошо? Закрывает дверь. Я живу уже который год, и с тех пор отсчет моих нечаянных потерь остановлены, кого-то ждет. Опять метель. И мается былое в темноте. Опять метель. Две вечности сошлись в один короткий день. Ты меня не ведая, прости. На пороге долго не томись, ведь теперь у нашей повторившейся любви станет сроком давности вся жизнь. Опять и мается былое в темноте. Опять метель. Две вечности сошлись в один короткий день. Ребят, это бесподобно! Молодцы. Молодцы! Ну вот просто божественно, браво! Честно говоря, такие эмоции, и вот мне кажется, они все вместе вот собрались на лице и в эмоциях Надежды Мейхер. Надюш, мы тебя прежде всего поздравляем, у тебя потрясающая тройка. Спасибо большое, ну вот просто я должен дать слово Наде, ну потому что, ну вот, сейчас она уже чуть-чуть собралась. Да, Надюш, тебе слово, пожалуйста. Девчонки, вы обнажили сегодня душу. Я, честно, очень сильно переживала, если вам попадется эта песня, потому что она невероятно глубокая. Я просто в восторге. Вы все вчетвером
смотрелись как единое целое для меня. Я не знаю, как другие, но честно, я преклоняюсь перед вами, девочки. Я очень рада. И, Костя, я хотела тебя в первую очередь поблагодарить, что у меня появилась такая возможность вот именно с этими девочками посотрудничать. Это фантастические чувства. Правда. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо большое, дорогие друзья. Скоро узнаем, кто же станет новой Виагрой. Все решит Константин Меладзе.